продаже двухкомнатной квартиры с евроремонтом в ЖК Москва. Особенностью этого ЖК, что здесь находится консьерж-сервис при входе в этот ЖК. И плюс ко всему отделка входных групп, отделаны они в красным гранитом, как стены Кремля. ЖК Москва, одним словом, друзья. Так что записывайтесь на просмотр, и я вас буду ждать.